Немало чудесных мест на планете, которые способны очаровать человека своей красотой. Но самое милое сердцу – ландшафты родного края. Моя родина – Казахстан. Невозможно отрицать, что водопады – одно из самых красивых природных явлений. Кристальные струи воды, которые с грохотом падают с головокружительной высоты, дробясь и играя в лучах солнца, поистине завораживающее зрелище. Особенно на фоне отвесных скал и живописных пейзажей гор. Любой водопад представляет собой мощь и величие. А что, если на самом деле он скрывает в себе опасность и беспощадную силу природы? Друзья, всем привет и добро пожаловать на мой YouTube-канал. Предлагаю вам сегодня вместе с нами рискнуть и погрузиться в захватывающее приключение, отправиться к водопаду, где недавно сошла лавина, ощутить адреналин, осязать опасность и преодолеть свой страх. Готовы ли вы стать частью этой захватывающей истории, присоединиться к невероятным испытаниям и узнать, на что способны в ситуации экстремальной опасности? Я вас приглашаю в опасное приключение к водопаду, который завораживает своей красотой, а порой и пугает своей мощью. Push the tempo, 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 push the tempo. Бутаковский водопад – одно из самых красивейших мест Заилийского Алатау. Он находится в Бутаковском ущелье и является одним из самых известных и посещаемых природных объектов около города Алматы. Один из немногих примеров того, как природа может быть близко к городской суете. Не успеете оглянуться, как вы уже будете там. Доехали до пункта. И вот теперь действительно доброе горное утро. Сегодня 19 мая, и мы открываем сезон. Вот подошли МЧС, какие молодцы. Буклетик дали, дай посмотрю буклетик. Так что не разжигайте костры, обязательно соблюдайте правила безопасности. Горы не прощают ошибок. Ну все, начало нашего маршрута. Так, здесь что-то у нас тут строят. О, это будет визит-центр Бутаковка. А мы туда пойдем? А зачем нам туда идти, если он еще не достроился? Людей много. Ходят, проверяют, не жгут ли костры. От шлагбаума к водопаду ведет одна дорога. Идти нужно примерно 1,5 километра. Класс. А вот В воздухе такой запах хвои, лиственности. Вообще супер. Идешь, а здесь такая красота. Облака спускаются. Очень красиво. Пейзажи потрясающие. Всего в Бутаковском ущелье есть два одноименных водопада – Нижний и Верхний. Наш маршрут сегодня будет на Нижний водопад. Боже, какая красота! Спускаются облака. Ну, что-то на туман, по-моему, это никак не похоже. Стоишь зачарованный. Дошли до первой развилки. Так, сюда у нас ведет пик Букреева.
выход на лесную сказку и так далее. А нам надо прямо, потому что сегодня у нас легкий маршрут. Бутаковское ущелье расположено в горах Заилийского Алатау. Ущелье окружено живописной природой, среди которой ель, барбарис, рябина и даже яблоневые сады. Небольшой перевальчик. Что ж, горы, сейчас сезон клещей. Обязательно либо ставить прививки, либо покупать спреи. Также необходимо закрывать все доступные участки. Так, обязательно попшикались. И продолжаем. Ух ты, что тут нас ждет? А здесь сошла лавина. Что, пройдем? За папой иди. Блин, Стас, не опасно? А вдруг она дальше сейчас пойдет? О, экстремальные. Вот. Вот тебе и горы. Надо быть начеку. Конечно, так ходить, как я сейчас хожу, опасно. Потому что... Господи, спаси, сохрани, а. Так делать лучше не стоит. Вот такая, представляете, как стоит человек и добрый вечер накрывает. Поэтому не шутите с природой. Так, все, я ушла с опасного участка. После многоснежных зим от водопада вниз по ручью лежит плотный снежно-лавинный вынос, проходить по которому надо строго соблюдать технику безопасности, желательно прижимаясь максимально к краю. На нас клещи не должны напасть, потому что мы попшикались. Путешествие по горным тропам пробуждает чувство приключения и помогает отвлечься от повседневных забот. Каждый новый поворот дороги открывает завораживающие виды и дарит незабываемое впечатление. Вот это жесть. Блин, опасно. Здесь раньше такой лестничный мостик был. И, ну, попробуем. Назовем этот выпуск «Экстремальные приключения». Хорошо, что у меня в Тугизе все родственники подключены. Если что, ищите. Ну, горы зовут, надо идти, что теперь поделаешь. Вот это вот. Обалдеть. Блин, мне кажется, ну, надеюсь, тут не было людей, когда это все сошло. Офигеть. Так, здесь максимально аккуратно. Ну, будет все лежать до июня где-то. Вот это вот экстрим. Видали масштабы? Обалдеть. Так, ладно, снег плотный. Ранее лавины видели. Поэтому... Господи, спаси, сохрани, пожалуйста. Ведь я же еще посмотрела, что здесь сошла лавина. Нет, мы все-таки поперлись тут. Потому что это же может прям вот сейчас в секунду сойти. А мы пошли. Еще и с ребенком. О. Твердый такой прям. Хорошо. Ой. Обязательно палочки. Трекинговая обувь. Это две составляющие похода. Ой. Также вот наши, когда альпинисты погибают, вот так же накрывает все. Мне кажется, мгновенная смерть. Человек даже не понимает, что происходит. Так мы еще на Бутаковку не ходили. По лавине. Так. Полет нормальный пока. Да, это. Ну-ка, поверни ее. Ага. Можно заметить, как со снега такой дымок идет. А вы бы вот так рискнули пойти по лавине? Так что пишите в комментариях. На самом деле, сумасшедшая ли мы семья или нет. Прошли опасный участок. Ну, в общем, оттуда пришла лавина. И вот так вот. Нормально так протащилась. Уже доходим до водопада.
Я, короче, думала, что сбоку. Нифига, вон. Она сверху пришла. Блин, опасно. Магия. И вот спустя час мы дошли наконец-то до водопада. Сейчас будем с горки кататься. С открытием сезона будет пикничок вкусный. Бутаковский водопад казался непробудимым и непоколебимым в своей величественной красоте, пока не прокатилась лавина, изменив его облик навсегда. Теперь каждый обваленный камень и каждая разбросанная ветка были свидетельством неудержимой силы природы, которая преобразила древний пейзаж в мгновение ока. Водопад восхитителен в любое время года, будь то зимний кристальный лед, осенние яркие листья или летний зеленый покров природы. Его красота неизменна и завораживает каждого, кто решит остановиться и насладиться этим удивительным зрелищем. Вода, падая с высоты, создает мощный шум, напоминающий величие природы и ее непревзойденной силе. Каждая капля, каждые брызги будто бы танцуют под зов природы, поражая своей красотой и гармонией. Водопады с их мощными потоками воды и бурлящими каскадами привлекают к себе внимание не только своей красотой, но и опасностью. Они могут стать причиной лавин, потому что водяная масса с огромной силой обрушивается вниз, сметая все на своем пути. Поэтому, несмотря на их великолепие, важно помнить об их потенциальной опасности и соблюдать осторожность при посещении таких мест. Ну вот кушать бутеры картошечкой, вот с таким видом. Вот день стопудово будет удачный. Сейчас, короче, будем спускаться потихоньку, потому что запустили квадрокоптер. Посмотрели, что наверху очень сильно небезопасно. Даже вот сюда один раз я ходила, и то что-то какие-то тресканье, стуканье. Ну его нафиг. Осторожно, соблюдаем технику безопасности в горах. Можно и улететь. Палочка упала. Здесь мы были одни, как самые отчаянные. Но что-то нам подсказывает, что надо уходить. Кстати, Клещ Валера всех приглашает на шашлыки. Так что обязательно будьте аккуратны. Ох, ничего себе здесь расщелина. Сейчас прошли по такому опасному участку. Было, конечно, страшно, потому что можно провалиться. Но Бог миловал. Ладно, водопадик, увидимся, когда тут все растает у тебя и будет красиво и безопасно. Что-то никого нету. Обычно здесь прям куча народа. Скорее всего, люди, когда подошли к началу восхождения на водопад, увидели, что лавина, и решили не рисковать. Но мы мыслим абсолютно по-другому. Мы все спускаемся очень осторожно, потому что, хотя видно, что снег утрамбован уже, но все-таки риски есть. Это горы, палочки, прям незаменимая вещь. Стоят они копейки, но могут спасти жизнь, могут спасти от всяких травм и облегчить путь, спуск, подъем. Вон тает все. Зато речка будет бурная. Привет паводкам. Деревья с собой притащила лавина. Просто хочется верить, что здесь не было людей. Конечно, все это будет известно, когда здесь все растает. Потому что если будут там без вести пропавшие, отчаянные, которые пошли в горы, проигнорировав сообщение от МЧС. Ой, мамочка, а что это такое? Вот реально, смотрите, кроссовок Nike. Как бы мне тебя подцепить? Хопа! Застряла, блин. Короче, ладно. Я надеюсь, хозяин как бы застряла нога, и он остался целый. Ой, нафиг, где земля? Мы живы. Сейчас сядем, отдохнем. Какой звук! Ой, расслаблюха! Не дошла до сюда вода? Она уперлась, да, видишь, и все. Ей некуда было идти. Вот так вот. Сидим, кушаем вкусные бутербродики с таким потрясающим видом. Станислав Белок зазывает.
Сейчас к тебе другая белка придет. Ну и вот тут вот следим за опасностью. Горячий чаечек. Все грязные, но довольные. Ты доволен? А ты довольна? Да. Тебе понравился водопад? Да. В горах Казахстана наблюдается два пика лавинной активности – начало зимы и начало весны. Самый лавиноопасный месяц в Заилийском Алатау – это март, когда сходит самое большое количество лавин за год. Каждый год в горах Казахстана происходят трагические случаи, когда люди становятся жертвами лавин. Эти стихийные бедствия не только уносят жизни невинных людей, но и оставляют глубокие раны у близких. Опасность лавин в горах всегда присутствует, и только соблюдение мер предосторожности и знание правил безопасности могут уменьшить риск столкновения с ними. Важно помнить, что природа непредсказуема, и каждый из нас должен быть готов к возможным опасностям при посещении горных районов. Продолжаются последствия. Здесь подняли дрон, оказывается, вот лавина пошла, и она на 3 разделилась как-то. Ну вот, собственно, толщина еще утрамбовалась, подтаяла. А вот уже на этой стороне другая лавина. Она, наверное, как-то разделилась. Причем вот эти елки она не задела. Главный горняк, боец, бесстрашная дочь, не испугалась лавину. Она сказала: «Ха, я плюю страху в лицо». Да, Лиска? Так, ну если вот лавина сходит, конечно, то деревья вряд ли, да, тоже помогут. Ой, как классно! Можно на дерево запрыгнуть и как на сноуборде. Пшу-пшу. Ага, тут вот такие веточки запрыгнуть. Отбой. Я тут как Ой. шампунь. Смотри, какой-то заколдованный лес. Вот смотри, я сюда залетел, видишь? Ну да. Здесь кто-нибудь такой сидел, отдыхал и пчих. Вот такая лавина. Сколько в этом видео слово лавина-то прозвучало? Ну что это такое, а? Вот прям иду и глаза мне мозолит. Я просто пакет нашла. Сейчас будем мусор собирать. Вон уже сколько собрали. Ура! Дошли. Целые. Живы. Ха, но второй раз может не повезти. Поэтому так больше не пойдем. Ну, теперь легкий спуск. И домой отдыхать. Ведь сегодня утро было насыщенное, интересное. Я всем и каждому рекомендую ходить в горы. Но надо соблюдать технику безопасности. Обязательно изучайте маршруты, куда вы ходите. Позаботьтесь обязательно о палках трекинговых, о обуви, теплые вещи, потому что в городе может быть жарко, а здесь может такой туман снегом накрыть, мало не покажется. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Дальше будет интересно. Увидимся в следующих приключениях.